Правительство республики разрабатывает пакет мер, которые позволят бизнесу в Коми нивелировать негативные последствия санкций. По словам главы региона Владимира Уйба, цитата: «Санкции в отношении России вносят коррективы в экономику республики, и степень их влияния будет зависеть от принятых нами решений». О поддержке предпринимателей, которую регион оказывает уже сейчас, Евгений Стокос. Новые санкции против России заставили экономику всей страны мобилизоваться. На уровне федерации принят мораторий на проверки малого бизнеса. Кроме того, и малым, и средним предпринимателям дают кредитные каникулы и отсрочки по налогам. Для регионов сильно упрощают процедуру госзакупки. Глава Коми Владимир Уйба уже анонсировал меры, которые должны обеспечить развитие нашего региона в условиях внешнего давления. Главная задача в промышленной республике – не допустить снижения объемов производства и сокращения рабочих мест. Мониторим также ситуацию на потребительском рынке и тесно взаимодействуем с федеральным центром. И это не просто слова, по сути, в ежедневном режиме мы направляем после встреч с бизнес-сообществом те проблемные и красные зоны, которые возникают, особенно у тех наших предприятий, которые работали на экспорт. В Коми для предпринимателей планируется сделать более доступными услуги микрокредитной компании республики. Максимальная ставка по микрозаймам уже сейчас зафиксирована на уровне 9,5 годовых и не привязана к ставке Центробанка России. Микрозаймы, предоставляемые на срок до 24 месяцев, до 1 миллиона рублей. Минимальная ставка по этим программам 0,1% годовых. Это программа ФОД 01, которая предоставляется как раз на выплату заработной платы. И антикризисная программа, у которой ставка на первый год составляет 1% годовых, на второй год 4,75 или 9,5 или 9,5% годовых, в зависимости от вида деятельности предпринимателя. По обеим программам предусмотрены отсрочки по оплате. Еще одно направление работы – развитие предпринимательства. Здесь ставка такая же, только максимальная сумма серьезнее – до 5 миллионов, а срок до 3 лет. Татьяне Коржовой поддержка микрокредитной компании уже дважды помогала пережить турбулентные времена. Антикризисная программа, которая есть микрокредитной компании, они нам как раз помогли. Первый раз мы в 2020 воспользовались, и сейчас в декабре 2021 года. Мы участвовали по программе 0,1%. Сумму мы брали небольшую, по нашим меркам небольшую, но она нас очень хорошо выручила. У нас вместе со всеми нашими решениями брать не брать заняло где-то 2 недели. Еще одна из важнейших мер поддержки бизнеса – гранты в рамках социального предпринимательства. Уже сейчас и до мая можно подать заявку на получение такого статуса в Центр «Мой бизнес». Социальные предприятия смогут у нас также пройти специальную программу обучения по направлению социального предпринимательства. Те, кто пройдут обучение, смогут претендовать на получение гранта. Грант выдается в размере 500 тысяч рублей с условиями софинансирования в размере 50% от стоимости проекта. А также до 1 миллиона рублей – это для тех социальных предприятий, которые ведут деятельность в арктической зоне. Уже понятно, что введенные против России санкции не станут последними, но и меры поддержки предпринимательства тоже. Минэкономразвития Коми продолжает сбор предложений от бизнес-сообщества для принятия плана мер по обеспечению развития региона в условиях внешнего давления, чтобы максимально оперативно адаптироваться к новым реалиям жизни. Евгений Стокос, Роман Боровиков, Юрган.